Катастроф. Что ты делаешь в Чечне? Мы защищаем свободу чеченского и украинского народа против московской агрессии. Скажи, пожалуйста, много ли твоих людей здесь? 200, 200 ребят. Как... И народ на, на территории всей Чечни. Как они воюют? Как и все остальные, да. Как, как чеченцы, так и самые украинцы. А ты как командир считаешь, как они я, я, я считаю, что хорошо. Весной, когда мы наступать на Москву, будет воевать еще краще. Скажи, пожалуйста, а много ли у тебя потерь в боях? В боях не было ни, еще ни у нас потерь ни, ни одного человека. Когда передают москали, что есть здесь потери, то сплошь и рядом брехня. В день могут погибнуть один-два бойца чеченца, но очень много гибных гражданских людей от бомбардировок в Грозному, а также в Украине и других населенных пунктах. Когда в Москве передают, что подбили 10-15-20 танков, БТР, это они разрумили гражданские машины, расстреляли беженцев. Когда говорят, что уничтожены склады боеприпасов, они уничтожают гражданские дома. Когда да, сколько они же продали, уничтожили наши техники, если у нас было только техники, мы же давно были в Москве, штурмовали в Кремль и, и шли по Красной площади.